Эва, и страсти мои велики, вся жизнь моя страстная дрожь. Глаза у меня огоньки-угольки, а волосы спелая рожь. И тянутся к ним из хлебов васильки, загадочный век мой хорош. Видал ли ты эльфов в полночную тьму, сквозь дым лиловатый костра? Звенящих монет от тебя не возьму, я призрачных эльфов сестра. А если забросишь колдунью в тюрьму, то гибель неволе быстра. Ты рыцарь, ты смелый, твой голос ручей с утеса стремящийся вниз. От глаз моих темных, от дерзких речей к невесте любимой вернись. Я, Эва, как ветер, а ветер ничей, я сон твой, о, рыцарь, проснись. Аббаты, совершая полночный дозор, сказали: закрой свою дверь, безумной колдуньи, чьи взоры позор, колдунья лукава, как зверь. Быть может и правда, но темен мой взор, и я тайна, а тайному верь. В чем грех мой, что в церкви слезам не учусь, смеясь наяву и во сне? Поверь мне, я смехом от боли лечусь, но в смехе не радостно мне. Прощай же, мой рыцарь, я в небо умчусь сегодня на лунном коне.